Привет, ребята! Сегодня я вам расскажу про камин. Это электрокамин-увлажнитель. Многие, кто строит дом, обязательно задумываются о наличии камина. Я тоже в свое время задумался о наличии камина, рассматривал разные варианты, смотрел электрокамины, биокамины, но мне все не нравилось. И потом я увидел камин-увлажнитель. У нас они мало продаются, потому я стал их смотреть в Китае. Я удивлялся очень, почему эти камины стоят так дорого. Там внутри много ультразвуковых испарителей, подсветка, ну, блоки управления, может быть насос, емкость. То есть почему они стоят 500 баксов? Мне всегда казалось, что реальная цена, ну, баксов 250, не больше, а то и 150. Он, конечно, тяжелый, весит где-то с коробкой килограмм 14, по-моему, если я не ошибаюсь. Металлический кожух. Вот, но мне кажется, производители каминов считают, что те, кто покупает камины и строит дома, они люди достаточно богатые, потому вот такие вот цены на них устанавливают. Я смирился с этой ценой и решил все-таки купить один камин на пробу. Я выбрал, заказал вот такой вот. Это камин начального ценового диапазона. Они бывают размером от 700 сантиметров там до 3 метров. У меня камин метровый. Там идет, по-моему, 700, 800, 900 и метр, да, шагом 10 сантиметров. Значит, это недорогой, он стоит около $500. Я его покупал по скидке, не знаю, сколько сейчас он будет стоить. Значит, есть камины с автоматическим наполнением воды, есть с ручным наполнением, то есть вставляется лейка, и вы туда заливаете. А это камин, когда вставляете шланг, и он сам набирает насос. Потом есть камины с LED-освещением, есть с галогенным освещением. Вот, есть камины, вот здесь такой загиб металла, а есть, когда загиба нету, а просто такой потолще, плоская крыша, так сказать, которая держит потом камин. Для этого камина необходим доступ воздуха, чтобы работал ультразвуковой увлажнитель. Там набирается где-то 5 литров емкость у него. То есть он когда набрался, то насос заканчивает работу. Расход его не мерил. Но я его так включаю вечером на несколько часов. Хватает где-то на неделю. Значит, здесь есть электронасос, чтобы набирать автоматически воду. LED лампы освещения. Такие вот. 3 скорости регуляции потока. Вот скорость регулируется. Значит, эта кнопочка набирания воды, это сливание воды, это включение. Можно включать, выключать подсветку. Набирание воды происходит. Вот есть здесь 2 таких коннектора. Это набирание, это слив воды. Подсоединяете шланг комплектный. Вот так набирается вода. То есть ставится баклажка. Вот кнопка input. Он, кстати, вначале не включался. Я не мог понять, почему он не включается. А нужно было набрать полный бак, только после этого он включится. Такой, кстати, нюанс. И сливаете. Ну, там вы видите, как выглядит. Он не разбирается, конечно. Внутренности. Значит, камин ставится вот так вот за подлицо. Сейчас покажу вам картинку, как он устанавливается. У меня он пока стоит временно в квартире, пока идет стройка. Вот такая инструкция идет в комплекте на китайском. И здесь наглядно видно, что имеет камин. Кстати, вот такой пультик идет. Сейчас я вам его покажу. Здесь можно включать камин, включать 3 скорости работы вентилятора. Я использую на маленькой. Лампу включать-выключать, ну и набирать воду или сливать. Кстати, минус этого камина в том, что он достаточно сильно булькает. И сейчас вы слышите, как булькает камин при испарении воды.
Так, ну и вернемся к инструкции. Значит, вот так вот набирается камин, то есть вы вставляете шланг в емкость с водой. И вот также эту емкость можно размещать где-то, сделать шкаф, открывающийся под камином. Ну и там разместить емкость, просто нажимать кнопку, чтобы там всегда была вода. Я, кстати, использую дистиллированную воду. Вот так вот камин вставляется в такое для него нишу. Нужно будет сделать. Вот тут нарисовано как. Такие размеры бывают. Вот его размеры по высоте и ширине. Ну и вот такие вот еще есть галогенные лампочки. У меня вот такие вот LED. И первое впечатление о камине было не очень. Вот так выглядит камин. То есть мне не очень нравится, что, во-первых, он отражается от стены. Камины обычно делают, чтобы там не было стены, делают такой потолок, и от потолка отражается свет, и красиво. Когда есть сзади стена, то не очень красиво. Значит, я задумался, как можно модифицировать камин. Кстати, тут звука также нету. Вот, и я подумал, как его модифицировать. То есть я взял более дорогую версию с LED-освещением, и вот такой вот получился эффект. А потом я вспомнил, у меня есть же RGB LED-лента, и я решил ее сюда вот вставить и модифицировать цвет огня. Ленты RGB 2-метровые, как раз здесь у меня метровый кусочек получился ленты. И вот такие с этой лентой эффекты получились классные. Теперь можно регулировать яркость, можно сделать, раскрасить там желто, оранжево-красное пламя. В общем, теперь мне очень понравилось. И второе, что я захотел модифицировать, это звук. То есть тут звука нету, и мне приходилось фоново включать мобилку класть или на телеке. Я для этого, у меня еще нету, я заказал Bluetooth маленькую колоночку с аккумулятором. То есть я буду включать увлажнитель LED-ленту с телефона и буду включать звук на Bluetooth колонке. Это, конечно, немного не то, что я ожидал, но зато... Ну а что ты хотел от самого дешевого камина? Он обладает только базовыми функциями. Приходится самому дорабатывать. Ну или платить там 1000-1500 долларов, чтобы получить, наверное, со звуком и такую сменяющую, управляемую ленту с пультом, ну, цветом. Вот, значит, я этот провод потом спрячу. И сюда его заведу, когда установлю камин. Вот. Зато будет офигенные эффекты. И офигенный звук. Да, конечно, дорабатывать камин не очень, но зато экономия.